Ради ребенка мы готовы отдать последнее. И аферисты этим пользуются. Аванс $15 000. Во сколько вам обойдется ремонт в детской комнате? За эту комнату вам насчитали 400 000. 405 000. А также как подделывают дизайнерскую мебель. Мебель на заказ – это дорого. И почему производителям выгодно выпускать бракованные пластиковые окна? Ремонт по-честному в субботу в 10:45 на РЕН-ТВ.